в игру. Итак, в Украине проходил первый экспериментальный матч, который судила женщина-арбитр. Стоять! Грубо-грубо нарушение! Боже, кто так бьет? Буду... Сейчас, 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 сейчас. Я сам на бац, по блин, душ путика. О, пирожок. Буличка. А, вот, вот, жорсткий нема, на ты красный. Э, Наташа, э, я нарушу. Украина. Пора. Да, твейер на работе. Luke, I am your father, Luke! Sure! Luke, I am your father, Luke! Sure! Yurka, the father? This is the third time Я. Ребят, здравствуйте. Такая ситуация. Поругался с девушкой, много натупил, сделал ей неприятное. И очень сильно хочу с ней помириться. Поможете? Поможете? Я думаю, поможете. Готовы? Я скажу сигнальное слово. Прости меня, дурака. Хорошо? Все, я ее веду пару минут. Ребят, пару Пошли покурим, он все равно там долго будет. Я же говорю, что Мариш, я в этой жизни много чего натупил И сделал много, много разных ошибок П Прости меня только

О победителях говорят все, и мало кто говорит о проигравших. Посмотрим. Нарисую и вот напишу за я. Но какой же тренер из меня? Игры ширинного дыня Напишу скорее и уйду Посмотрю все вещи, соберу Не прощаясь, ухожу я тайно Если запролился не случайно Напишу вы Не сумел сделать обед. Не подвел, не прощу себе, Пусть придет другой, Все спасет, как за тобой Не беши себе, Мы придумаем ведь. Ты же знаешь, мы все в ноги. А шалковский пара на И если бы милевский не бухал, он возле ворот бы не упал. Коноплянка подвернул коленку. А уже лежащего Шевчен. В общем, тренер, в этом нет твоей вины. И если ты уйдешь, уйдем и мы. <плодисмент> не пиши ты, мы придумаем хэппи-эр, просим мы курить. Даже просит пить оправдание Все надежды, ваши мышки. В общем, все жием. Мы идем за полкой секон. Дорогие друзья, мы надеемся, что наше выступление, как и выступление сборной Украины по футболу, оправдало все наши надежды и ваши ожидания.